Ну, Дивись, когда ты начала этим заниматься, ты была студенткой, так? Ну да. И сейчас ты уже, как бы, закончила. Ну, закончила. Тоже студентка, но да? магистратура уже. Во. студентка была в разных. можешь ты сказать, что да, в чем этом проекте я чему-то научилась, а бы не, ничего такого особенного не было, ну, все просто цикава была подъема такая. Ну да, вот на самом деле еще одна из важных как бы, причин, почему интересно приходить в подобные вообще проекты, это потому что, ну, ты Учишься чему-то обязательно. То есть, ну, для кого-то может быть вот, мотивация это вот эта идея uh -huh. глобальная. Но все равно она ну, как бы всегда в комплексе. То есть, ты приходишь, ты знакомишься с людьми, то есть, очень многие люди, как бы, ну, поскольку имидж классного проекта, uh -huh. здесь очень много классных людей, они там приходят, уходят. Ну, то есть, вот мне нравится еще, что меняются постоянно люди в проекте. На uh -huh. самом деле классно. Это как бы наша фишка такая. Да. Ну, да, и то, что получаешь ты знания определенные, навыки. Ну, то есть, в принципе, ну, как бы, смотря какую должность ну, ты занимаешь. Ну, интересно просто, что ты, ну, что ты особисто. Что вот, я, да, чему я научилась. Ты думала про это, да. Ну, как-то я конкретно не думала, но если так вот подумать, то понятно, что это как бы опыт организации, если конкретно по парку, то там 60 людей, как их вообще, чтобы они не разбивались в разные стороны, там заинтересовать, там, провести, ну, вот там, не знаю, инструктаж так, чтобы у всех попытаться бананы сушать, там, <говорят> с там, чтобы они там сортировали правильно, не знаю, там. Ну, как-то вот вот в этом как бы каждый год организовываешь приблизительно то же самое, уже как бы делаешь выводы какие-то и по-другому там к чему-то подходит там, что-то делаешь. Ну, well, с кем из тебя интересные знакомства там каких-то интересных людей? Вот, ну, может, это сам Да, на самом деле, ну вот, если говорить вообще про весь проект, то там вообще дофига знакомств, то есть очень много людей, ну, разных, там, начиная от тебя, там, заканчивая, ну, с тобой, ладно, мы в другом месте познакомились, но, ну, реально, ну, много вот таких именно каких-то людей, ну зараз с заразным еще да с есть А есть вот говорю конкретно люди там на акции, предположим, с которыми я дружу, то есть реально там, ну, как хорошие друзья, мы, мы просто познакомились на акции, на уборке угу. в парке, как бы. И оказалось, что у нас там общие интересы там и так далее, мы там периодически встречаемся, общаемся, то есть угу. есть и такие знакомства. Ну, там есть знакомства, которые там уже конкретно мы общаемся не по теме там зуча или еще чего-то просто, как бы там другие какие-то интересы уже объединяют нас, не только эти. Ну, uh -huh. поэтому да, это классное место вот именно найти людей, которые думают просто так же, как ты. Uh -huh. ну, то есть не, не просто там какие-то точки соприкосновения, а обычно это люди более глубокие, там. Ну вот просто не каждый человек придет и просто так решит что-то сделать до для, для своего парка, там. но это люди туда как бы немножко друг. Ну, как бы немножко не от мира сего, но их мало. Ну, как бы есть разные люди не от Мира сего, но вот это именно позитивные люди не от Мира Сио. Не, а почему не от Мира сего? Ну, мы же типа в этом же парке, мы тут гуляем Ну в том живем. плане, что нестандартный кваддинг, ну, в смысле, что сегодня такой мир меркантильный, и люди как бы обычно делают ради чего-то. А здесь именно ну бывает не, все равно в любом случае мы это тоже делаем ради чего-то, ради получения там опыта или Ну мы это делаем там не зарадыш грошей, да. Да, да, то есть, mm -hmm. но мы, да, не преследуем вот цель какую-то такую чисто yes, yes, yes. То есть могут быть какие-то косвенные цели, но, ну, и вот тут вот можно встретить таких же людей, то есть, которые тоже понимают, что, ну, там, можно делать это не только, чтобы там заработать денег или там, я не знаю, что-то. Славу. Да, славу или еще что-то, а просто вот для того, чтобы отдать что-то этому миру, как бы, который вот нас, в котором мы живем, который mm -hmm. нас окружает в природе, отдать просто так, то есть, не, не, не ожидая там чего-то там взамен от нее.